Идем, гуляем, бродим себе, смотрим, дым откуда-то валит. Оказывается, тут что? Елки, наверное, палят. Или что это? Это дерево какое-то. Кто поджег? Либо фейерверк, 31 декабря. Вполне возможно. Так что, ребят, всех с наступающим Новым годом. Пусть это будет костер дружбы, мира и всего самого наилучшего. Всех с Новым годом. Так, продолжение следует. Там полиция. Тут пожарные понаприезжали. Одна, вторая машина. Но вот это дерево, блин, куча пожарных. Давай тушить. О, змея зашевелилась, давление пошло. И машина, главная, рядышком, да? Конечно. Эх, такой пионерский кастрик был неплохой. Теперь только пар. Вот так. Она уже почти догорела, а они приехали. Но бабок это в Европе стоит. Кто за это платить будет, интересно? Этого я не знаю.